Всем привет! Сегодня у нас 24 июня. 24? Да, 24 июня. Посмотрела на часы. Значит, идет дождь. Который день идет дождь. Все заросло. Трава, не покосить, не выйти. При этом всем тепло очень. И очень много комаров. Я вот тоже помокла, сходила. Кстати, да, клубнику я домучила. Она очень шикарно цветет. У меня во всем остальном все грустно. Не могу ничего почистить. Вот сейчас видео выскочила. Уже вымокла, думаю, ладно, видео запишу. Комары зажирают. Вот так у меня выглядит теплица. Как последствие нашего ураганного ветра. 4 дня назад у нас был такой ураган сильный. Часа вечера я обнаружила, что у меня вывалила стенку здесь. И вывалила стенку у меня с другой стороны. В общем, вывалила. Муж психовал. Все, без теплицы будешь жить в этом году. А теплица уже 6 лет. Не меняли мы на ней поликарбонат. А на ветру полоскала у меня кабачки и помидоры. Ну что делать? Говорила мужу, когда что-нибудь сделаем. А ветер такой, что и угол сарая на секундочку отогнуло. Пришлось тоже прикручивать. В общем, ворчала, говорю, давай крышки прикрутим. У них площадь большая, ребра жесткости есть. Просто она вот вырвала ее вот так. С дырьями, со всей прелестью. Вот так вот поломала все. Крышки держат. Ничего не болтается. Выстоял этот ветер. В общем, теперь с двух сторон у меня весел. Я еще хочу дать детям, и чтобы они разукрасили в разные цвета. У меня будет очень веселенькая теплица. С двух сторон такой ветер у нас, конечно, редкость. Вот, теперь у меня везде крышечки. Выглядит, конечно, странновато, но хотя бы этот год простоит. К сожалению, поликарбонат на солнце становится. На солнце снег, что мы же не снимаем на зиму. Морозы, летом жарко, то 35, то 40. В общем, и он становится очень хрупким. Поэтому все болты прошли насквозь. Все болты, все саморезы. Крышечками мы это все подтянули. Пришлось также раскулачить на крышечке маму. Делись своим опытом. В общем, если у вас вдруг экстренная ситуация, магазины закрыты, как в моем случае, то вот вместо шайб отлично подойдет жестяная крышечка. Вот сломала у меня дельфиниум огромный. Очень мне жалко. Без слез не взглянешь. Самое шикарное в этом всем у нас капусте. Капусте хорошо. Капуста шикарная. Свекла шикарная. Морковка выходит. Горох вышел. Замоченный, кстати, Эпин Экстра на 3 часа. Горох вышел намного быстрее. 3 дня. Ну, у меня такого даже не бывало никогда. Вот. Красота тут. А дальше начинаются прелести в виде травы, мокрицы. Потому что очень тепло и очень влажно. Вот я пока хожу. Я уже вся сырая. Меня еще жрут. Вот грядка у меня вся засажена. Петуния одинокая здесь у меня цветет. Там цветет одинокий бархатец. Потому что все, что получаю, как правило, отдаю. А себе оставляю всяких. Вот петуния у меня стоит, цветет. Грустно выглядит цветник. Вот сегодня я одолела. Вот такая мокрица. Ковром в этих виолках. Ну а что делать? Вот клубника. Прям меня радует. Надеюсь, что ягод будет масса. Начала укладывать картон. Наконец-то. В общем, траву уже косила. Надо косить снова. Вот радует погода, что не скажи. Знаете, все льет прям как из ведра, зараза. Ничего не сделать. Пойду домой. Грустненько все вот так вот проходит у нас. Уже который день. Вроде и тепло. Ничего не сделаешь. Никого нет на улице. Вообще никого нет. Представляете?
Вроде деревня, вечер, 9 часов. Никого, ни души. Фу, блин. В уголку у меня цветет. Так, сейчас попробуем. Вот она, калина. Первый год она так хорошо у меня цветет. Ай-яй-яй, прям 3 комара села на палец, простите. Значит, вот. Первый раз, ну, ранняя весна. Первый раз я вижу, что у меня дейция. Кстати, очень сильная влажность. И вот у меня калибраха пошли в разнос. Не покрасить клумбу, ничего не могу. Хожу, блин. Пошли они у меня печалиться. Смотрите, какая. Ну вот, потому что сыро. И было еще до этого холодно. У нас же перепады температуры страшенные. Вот дейция. Вот первый раз она у меня такая кудрявая. Обычно у меня торчит еле живой один ветка. А тут прям вообще красотень. Так, тут у меня промульчированные лейники, которые вообще не цветут. По-моему, им просто хорошо. Вообще не цветут. Стоят уже, наверное, 5-й год. Не цветут. Яблоня. Хорошая, это моя чемпион. Растет. Вот тут у меня рассадила я в этом году астильбы. Это купена, королевский ландыш. Уже, само собой, отцветает. Расходится очень быстро. Был один, 2-3 года назад, наверное, была одна ветка. Сейчас уже вот. Это я еще откапываю периодически кому-нибудь желающим. Вербейник, полифлоксов, перетрум. И вот осталось у меня еще немножко дельфиниумов. Там стоит лопата. Напоминание о том, что мне надо там еще перекопать. Потому что в этом году, в такую зиму, вымерли даже многолетние астры. Такого вообще не случалось никогда в моей практике, честно говоря. Вот немножко настурции. Настурции, кстати, тоже неплохо. Сидят. Говорят, что нельзя разрушать у них. Флокс растопыренный отцветает. Говорят, что у нас в Турции нельзя разрушать земляником. Кстати, вот у яблони-то есть какие-то такие штучки. Надо будет посмотреть. Я думаю, что это от холодов и ветров. Какие у нас вредители для яблони могут быть в нашей деревне. Надеяться. Вот я прям хочу, чтобы она зацвела. Чисто интересно. Какой-то страшный лист. Птичка покакала, что ли. Вот. Лилии всяких разных цветов у меня здесь. Так что, а это колокольчик сарастра. У него очень большие цветки. Потом покажу. В общем, розы. Розы. Мы же пересаживали розы. Вот. Так вот. Сорняки не смотрим, потому что дождь. А жила та роза, которая прикидывалась мертвой. Вообще, пришлось, правда, ее тут пересыть. Я ее ткнула безнадежно. Пришлось ей закладывать хорошую землю. Это новое приобретение. И моя беленькая уже набрала бутончик. Правда, вот эти веточки у нее все равно отмерли, но что, подрежу. Так, пион пересадила. Белый. Ну вот, оторвала у него цветонос. Нельзя им цвести первый год. В общем, видите. Так, этот цветет у меня водосбор. Как у него название научное? Ну, хожу уже так. Аквилегия. О, водосбор мы у себя зовем ее. В общем, вот так вот. Теплица в крышечках. Вот такая у меня красота. Год простоит, на следующий год будем все менять полностью. Останется только каркас, потому что надо переделать и грядки, и снимать поликарбонат. Всем пока, всем тепла, безветренной солнечной погоды.